Здравствуйте! Мы пришли в клинику Динамика к Людмиле Ивановне Мужейко с целью вылечить наш храп изначально. Сильнейший храп по ночам, задыхался ребенок, не могли спать никто, и ребенок, ни мы. В итоге пришли, вместо того, чтобы лечить храп у массажиста, вот к вам, пришли на проверку всей системы и выяснили причину храпа. Наше сосудистое зажатие шеи, весь позвоночник, как оказалось, не функционировал достойно. Очень сильная была сосудистая вот эта вот, как там, не спазм, а вообще проходимость, да, на УЗИ нам сказали, что с одной стороны проходит кровь, с другой стороны не проходит кровь, с обеих сторон плохо, с одной стороны хуже, одели воротник. После первого же дня и муж, и я заметили, что мы спим. Все спят, ребенок, конечно, сопит, но храп уже не такой болезненный, как раньше был, да, а простой, такой человеческий, нормальный храп с похрапыванием. А дышит человек нормально. Была такая утомляемость, внимание снижено, восстановилась с воротником и внимание, и стал уже схватывать, у нас на лету какие-то вещи запоминать, не так сильно утомляется при даже длительной игре. Режим у нас сна, кстати говоря, изменился, мы стали нормально ложиться в 9 часов спать, то есть если мы раньше могли не спать вообще долго, и невозможно было вот его именно успокоить, да, то есть он вот заигрывался, и вот от этой игры невозможно его успокоить, остановить. Теперь он может уже, я ему говорю, пошли спать, и даже там не надо 10 сказок читать, а он просто лег и все, и спит. И это, вот это да, это вот у нас с воротником произошло. Носовые кровотечения были и при смене климата, и дома просто так. В период, вот, по крайней мере, месяц, когда у нас мы лечились, ничего не было. Астма наша бронхиальная сошла на нет, мы ничем не дышали, никакими препаратами. Ну, принимали определенный там аппарат от пульмонолога от аллергии, но не гормональный, сингуляр, и все. Ночью просыпались со страшной болью под коленом, судороги, ну, как это, стянет, да, какие-то там зажатия, судороги под коленкой. Такого не было в этот период, хотя до этого было, ну, там раза два, наверное, вот так, за короткий промежуток. Ну, повышенная потливость наблюдалась регулярно, не было потливости, с воротником спал хорошо, просыпались, постель сухая, никакой мокрой постели. Ну и вот, ну, наверное, так все, глубоких вот таких постоянных вздохов не стало. Еще он у нас раньше, что делал, я вот так сейчас вспоминаю, это вот такая необоснованная отрыжка. Вот как дети поедят, да, у них бывает отрыжка такая. Вот у него такая пустая отрыжка, видимо, вот рефлюкс. Этот вот рефлюкс, он у нас прошел, его не стало. Вот, собственно, да, и отрыжки теперь нет, и после еды даже редко бывает такое. Ну вот, да. И мы вас, естественно, благодарим, и любим, будем ходить, дальше лечиться. Спасибо вам большое.